Аллилуйя, слава Господу. Рада видеть сегодня вас. Где мы находимся с вами? В доме Божьем. Слава Богу. Рада видеть сегодня гостей. К нам приехали гости. Также, также рада видеть новых людей. Слава Богу. Слава Богу. Вы знаете, я вижу, что Бог собирает. Бог собирает и Он хочет, чтобы, чтобы церковь была Его. И церковь его есть здесь. Мы есть церковь его. И мы его дети. Мы собираемся здесь почему? Кто скажет? Мы собираемся чью славу? Только в его. В Иисуса Христа. Мы собираемся во имя его. Он сказал, там где двое и трое, там и я. И мы верим. Мы сегодня с вами пришли с верой, что сегодня Иисус Христос Духом Своим Господним здесь с нами. Аллилуйя! Слава нашему Господу! И перед первой молитвой я хотел бы зачитать Псалом. Такой Псалом хороший. Аллилуйя. Да все Псалмы хорошие. Они прославляют Бога Иисуса, Господа нашего. Слава Богу! Псалом 97. Читаем. Господь и Господу новую песнь, ибо Он сотворил чудеса. Его десница и святая мыса Его доставили Ему победу. Явил Господь спасение свое, открыл перед очами народов правду свою. Вспомнил Он милость свою и верность свою в дому Израилю. Все концы земли увидели спасение. Бога нашего. Воскресайте Господу, вся земля, торжествуйте, веселитесь и пойте. Пойте Господу с гуслями, с гуслями и с голосом псалмо пения. Слава Богу, на этом можно. Ну, дальше, но я думаю, на этом можно, слава Богу, остановиться. И вы знаете, я хотя бы, мне так понравилось вот это стихи, стихи второе. явил Господь спасение своему, открыл перед очами народу, народу правду свою. Вспомнил он о милости своей, верности своему дом Израилю. Все концы земли увидели спасение Бога нашего. Аллилуйя. Слава нашему Богу. Все концы земли увидели спасение. И я думаю, что все концы земли знают то, что наш Господь есть спаситель. И Он один только в силе даст спасение. Ни один из тукан никто не даст спасения, А Он дает спасение. Кто? Живой Иисус Христос. Он умер на Христе, Он воскрес и показал, что Он дает жизнь и дает спасение. И спасение, и жизнь только в нем. Он сказал в писания где говорится, ⁇ Я есть путь, истина, и жизнь ⁇ Аллилуйя. Это все сказано все этим. Он есть путь, в нем есть истина, правда, только в нем, и в нем есть жизнь. Он дает жизнь. Мир не даст никому жизни. Не дает мир. Мир только ведет к чему? По выборе. И мы все эти знаем. А кто дает спасение? Кто дает мир в душу? Кто? Наш Господь. Он пришел к нуждающимся, Иисус, и обремененным, чтобы утешить, чтобы дать мир, чтобы самое главное, люди могли получать спасение и жизнь вечную. Земная здесь, здесь жизнь заканчивается, телесная, а дальше идет другая жизнь. С Иисусом Христом, кто принимает свое сердце Иисуса Христа, а кто не принимает, увы, извините, того другая жизнь очень плохая. Аллилуйя, давайте поднимемся на наши ноги.